सिद्धांत सरस्वती विजयते गौरी गोष्ठीपति। वंदे गुरुपद्वंदन भक्तबिंद समन्वित श्रीचैतन्य प्रभु वंदे नित्यानंद सहोदित श्री नंदनंदन वंदे राधिका चरणोदयम् गोपीजन समयुक्त बिंदवन मनोहर वाशाकुवश कृपा सिंधुभ्यवच पति पावुनेभ्य वैष्णवभ्यो नमो नम मूक पंगुं लंघयतगिरी यत्कृपातमहंग वंदे परमानंदमाधव बृंदावि तुलसीदेव वै पिया वै केशवश्च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्वत्वयी नमो नमः। नारायण नमस्कृत नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीर संकीर्तने कृष्ण कथोपदेश गौरी पत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरु भक्ति युक्त भक्ति प्रमोदाक्ष जगोद्गुरुं धेयं सदा परिभवग्नमभीष्टदोहं तीर्थास्पदं शिव विरिञ्चिनुतं शरण्यं भीतात्तिहं पुनतपालभवद्दीपोतम वंदे महापुरुषते चरणारविंदम यत्पादपल्लवनखचंदमणिच्छटाय विस्फुरजितकमभिगमवधूस्वादर्शि पूर्णानुरागरससागर सारमूर्ति साराधिकामयी कदा कृपां करोषि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसादि गौरभक्तबिंद श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसादि गौरभक्तबिंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकावदतु संकीर्तनैकपितरो कमलायताक्ष विशाम्बरौ द्विजवरौ जगधर्मपालौ वंदे जगत्प्रियकरो करुणावतारौ हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकावदतु संकीर्तनैकपितरौ कमलायताक्ष विशाम्बरौ द्विजवरौ जगधर्मपालौ वंदे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे। नमामि गंगे तव पाद पंकजं सुरासुरैर्वंदितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानां गंगातरंगरमणीयजटाकलापं गौरी निरंतर विभूषितवाम भागम नारायणो प्रियमनंगमदापहारम वाराणसीपुरपति भजवीशनाथम वागीशजुष्वदने
Lakshmir jasya cha bhakshasi jasyasti hidaya sambhir tvam nishingam aham bhaji. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare. Tamadi Devam Purusho Puranam Tamalvarnam Svitavataram Apar Sangsar Samundra Setum Bhajamahi Bhagavato Sarupam Tamadi Devam Purusho Puranam Tamalvarnam Svitavataram Apar Sangsar Samundra Setum Bhajamahi Bhagavato Sarupam. Gaudiya Goshtipati. Shishila Bhakti Siddhanta Sarasvati Goswami Thakur Prabhupada. Paramahamsa Jagadguru сказал. If under the guidance of Shuddha Guru Vaishnava, if I like to study, если я хочу изучать Шримад Бхагаваджи Махапуран под руководством чистых преданных, тогда мне следует читать Бхагаватам, изучать его только до девятой песни. И Прабхупада говорит, что у нас нет права читать десятую песню, потому что десятая песня это включает в себя такие возвышенные темы. Гуру Падма мне рассказывал, что Прабхупада не разрешал им читать даже начало десятой песни. Гаудия Гоштипати Шри Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Такур Прабхупада. Парамахамса Джагадгуру сказал, если после прочтения Бхагаватам, если я не могу понять 11-ю песню, 12-ю песню, тогда мое прочтение Бхагаватам, оно бесполезное, и я могу пасть в любой момент. Если я не могу понять, потому что весь Шримад Бхагаватам, вся суть Шримад Бхагаватам находится в 11-й песне. Там вся таттва гьяна. Если у меня получится осознать, понять 11-ю песню, тогда у меня будет возможность понять десятую песню, и, конечно же, это все должно происходить под руководством Гуру Вайшнав. Я могу вам привести пример. Парикшит Махарадж слушал Бхагаватам. Он слушал его. Шукадева Госвами по желанию Бхагавана добрался до того места, где был Парикшит Махарадж, когда он искал ответ на вопрос. И он начал тогда чтение Бхагаватама. И произошла такая вещь интересная. Шукадева Госвами перед тем, как начать Бхагаватам, читать Бхагаватам, он сказал Парикшит Махараджу: «О, Раджан, помни, ты умрешь. Не забывай, ты умрешь». Сказал вот это, то есть он дал ему, он его предупредил, дал ему предупреждение. Потому что только тогда, когда встает вопрос между жизнью и смертью, люди могут осознать, что такое вайрагья. Иначе наша вайрагья, это, она подобна спектаклю. Но когда кто-то понимает, что он находится в таком положении, что он может умереть в любой момент, тогда он может понять, что такое вайрагья. То есть материя, она исчезнет из сердца. Человек, который получил приговор, смертный приговор, он, предположим, что-то сделал, и судья приговорил его к смерти. Если вы спросите того человека, приговоренного, что ему хочется, чего ему хочется, может быть, в 5 часов утра приговор исполнят. И если вы зададите ему такой вопрос, а что ты хочешь покушать, мороженое или сладкого с чего-то, он не сможет ответить.
потому что он понимает, что ему осталось всего несколько часов, и он непременно умрет. Когда мы все осознаем, что наша жизнь, она нестабильна, и что мы можем умереть в любой момент, тогда мы оставим настроение наслаждающего. Нам нужно это осознать. Осознать вот это, в любой момент я могу умереть. Иначе мы будем пробовать, но у нас ничего не выйдет. И это самая поразительная вещь в мире. Все, они понимают, они знают, что они умрут, но они это не осознают. У них нет реализованного знания. Людей спрашивают, ты умрешь? Да, конечно, мы все умрем. Но они это не прочувствовали. У них нет непосредственной реализации. Вот почему Бхакарупи Махарадж, он явился перед Юдиштире. Это все описывается в Махабхарате. Он задал такой вопрос Юдиштире Махараджу. Много вопросов он задал, но я вам сейчас расскажу об одном вопросе. То есть он спросил, Дхармарадж в форме журавля спросил, что является самым поразительным в этом мире. И Юдиштира Махарадж, он очень умен, он получил милость Кришны. И он ответил, самое странное, самое удивительное, это что все видят, что люди умирают. Тысячи людей умирают один за другим. Люди наблюдают, вот этот человек умер, его брат умер, его отец умер. Но тем не менее люди не понимают, что также и им придется умереть. Что может быть более удивительное? Кто-то попивает чай в кафе. Кто-то курит, и они обсуждают, отец Самира умер, но они не понимают, что они тоже могут умереть, когда закончат пить этот чай. Они могут умереть в любой момент, но они это не осознают. Это был ответ Юдиштиры Махараджа. День и ночь на люди умирают. Балахари, Харибол, Рамнам Сатьяхе. Произносят такие слова. Рамнам Сатьяхе, Балахари, Харибол. И они несут труп в крематорий. Но после того, как они увидели столько много смертей, они не задумываются, что они тоже умрут. Я тоже видел множество смертей. Я задумался, зачем нужно это тело, для чего оно нам дано. Юдиштир Махарадж сказал, нет ничего более поразительного. Люди видят смерть каждый день, но они не понимают сердцем, что они умрут. И только когда у нас появится такое понимание, мы сможем схватиться за лотосные стопы Гуранги. Мы не можем принять лотосные стопы Гурудева как единственное спасение в нашей жизни. Я вам приведу пример один. В 78 году здесь было большое наводнение в Бенгале. Все было затоплено. В северной Бенгалии все было затоплено. Люди спали у себя дома спокойно. И прорвалась дамба. И вода хлынула. Люди, они не знали, что вечером, они не знали, что это будет последняя их ночь. И там была одна мать с ребенком. Просто состояние, положение было ужасающее. Вода все сносила своего пути. Сковородки, кастрюли повсюду были. То есть люди, они не имели понятия, что это был последний их день.
они просто легли спать. В Керале было цунами огромное, и люди, они не знали, что сегодня разрушится дом, в котором мы живем. И вот так вот все и происходит. И когда вот эта мать, ее снесло водой, ребенка унесло в другую сторону. Мать попробовала, попыталась спасти ребенка, но она сама была не в безопасности. Для начала ей нужно защитить себя и потом уже думать о других. В общем, внезапно она там плыла в этом потоке стремительном, и она увидела ветки баньянового дерева. И она схватилась за одну ветку. Сразу же она схватилась за ветку. И потом что произошло? Она хотела защитить себя. Она схватилась за ветку и вылезла из воды и укрылась в этом дереве. А все снесло, все унесло. Ребенка унесло, мужа унесло. Постарайтесь понять сердцем. Речь идет о жизни и смерти. И эта женщина, она схватилась за ветку баньянового дерева. И она так схватилась, как будто это был как будто это было ее единственное спасение. Точно так же вам нужно принять прибежище у гуру вайшнавов. Понимаете? Я вам могу рассказывать так много Сиддханта Вичары, но один пример практический, его более чем достаточный. Он подходит больше, чем тысяча различных философий. Таким образом, вы должны будете принять прибежище в лотосный стоп гуру вайшнав, и тогда вы будете защищены, а иначе нет. На словах вы даже можете принять прибежище. На словах вы можете это сделать, но по-настоящему у вас не выходит. Наротам Такур написал: Ашралоия Бадже. Те, кто совершает баджан Кришны, приняв абсолютное прибежище. Ашралоия Бадже. Тара Кришна Нахи Тьяджи. Кришна не может от них отказаться. Те, кто принимает прибежище в гуру вайшнавы, Кришна не может оставить таких людей. Но те люди, которые не принимают прибежище в лотосный стоп вайшнавов, нет никаких гарантий в их жизни. Я вам дал 2-3 примера, можете понять. Вайрагья — это хорошо, но когда вайрагья, она просто суровая вайрагья, безосновательная, она вас сделает бессердечными. Сухая вайрагья сделает из вас бессердечных людей. Вайрагья важна, но вайрагья, она предназначена для преданного служения. Иначе в ней нет никакого смысла. Поэтому Прабхупада, он много раз сказал: «На нирвинья нати шакта». Бхакти-йога ашта сиддхи-йо. «На нирвинья нати шакта». Тот добьется успеха в духовном служении, кто не привязан к материи и не ненавидит ее, то есть спокойно относится, и он видит все в связи с Кришна-бхаджаном, он использует все в служении Кришны. Это называется юкта-вайрагья. Это основа гаудия-бхаджана. Юкта-вайрагья, она очень важна. Юкта-вайрагья очень важна. Если вы только поймете, что такое юкта-вайрагья.
вам придется подождать. По милости Гуру Вайшнав, вы поймете, что это значит. Я вам приведу пример. Однажды Прабхупада спросил Ванна Госвами Махараджа, после того, как он принял саньясу, Ванна Госвами Махарадж, Прабхупада решил отправить его за границу для проповеди. И Прабхупада позвал его и сказал ему одеть пиджак, рубашку, галстук и обувь очень дорогую. Но Ванна Госвами Махарадж, он стеснялся, как же я в таком виде предстану перед Прабхупадой, как же я могу надеть эти ботинки. И Прабхупада, он позвал еще раз Ванна Госвами Махарадж, он все не приходил, поэтому Прабхупада сказал, нет, он ему нужно явиться сейчас же. После чего Ванна Госвами Махарадж явился. Предстал перед Прабхупадой, одет как джентльмен. И тогда Прабхупада сказал, сегодня ты отрекся от отречения. Ты во имя Кришна-бхаджана отрекся от отречения. Материальное отречение. Ты отказался от материального отречения для того, чтобы совершать Кришна-бхаджан. И для того, чтобы совершать Кришна-бхаджан, мы всегда должны быть готовы это сделать. Внутри мы не должны иметь никаких привязанностей, а внешне это может казаться не так. То есть мы можем одеваться красиво и что-то делать, какие-то вещи. Это Юкта Вайрагья. Шукадева Госвами, когда он закончил повествование о девятой песне, он остановился. После девятой песни Шукадева Госвами остановился. Он перестал говорить. А перед тем, как начать повествование о Бхагаватаме, Шукадева Госвами много раз повторил Парикшит Махараджу: «О, Раджан, ты умрешь! Ты должен помнить об этом, ты скоро умрешь. Потому что если у меня получится помнить об этом, я умру, тогда мой ум, он не сможет гулять тут и там». Когда Катанга Раджа узнал, что ему осталось жить всего лишь две мухурты, 48 минут. Ему осталось 48 минут. Полубоги сказали ему: «Тебе осталось жить 48 минут, и потом тебе придется оставить тело. Какое же благословение ты хочешь?» И тогда Катанга Раджа сказал: «Что я могу сделать с благословениями? На что они мне?» И тогда Раджан попросил: «О, полубоги, благословите меня, что в течение этих 48 минут я смогу сконцентрироваться на лотосных стопах Бхагавана». Тогда деваты, они благословили его. Деваты обладают такой силой, эта сила дана Бхагаванам, деватам. И Раджан, он отказался сразу же от своего царства, от всех своих богатств и так далее. И за 48 минут он достиг успеха. За 48 минут. Он добился успеха за 48 минут. И в случае Парикшит Махараджа у него было 7 дней. И он должен был умереть после 7 дней. Написано так там. Шукадева Госвами напомнил Раджану: «О, Раджан, ты умрешь. И для того, чтобы Парикшит Махарадж, он развил вайрагию до беспредельного уровня. И после того, как Шукадева Госвами закончил чтение Бхагаватама после 11-12 песен, Шукадева Госвами собрался уходить.
И тогда Шукадев Госвами, перед тем, как уйти, он сказал: «О, Раджан, ты такое понимание, что ты умрешь, тебе нужно оставить его». То есть он сказал диаметрально противоположную вещь. В самом начале он сказал: «Помни, ты умрешь». А после прочтения Бхагавата он сказал: «Смотри, вот это вот неправильное понимание, что ты умрешь, тебе нужно оставить его». После того, как Шукадева Госвами закончил чтение Бхагавата, он сказал: «Понимание, что ты умрешь, это понимание животных, концепция животных. Тебе нужно оставить эту концепцию». Почему? Потому что после слушания Бхагаватам исчезают страхи, и смерть на самом деле — это фальшивый термин. Он не существует. Смерти не существует. Мы всего лишь меняем наше тело. Наша атма, она существует вечно, поэтому смерти не существует. Мы существуем вечно, вы существуете навеки вечные, и я тоже. И Бхагаван Шри Кришна, он сказал об этом Арджуне в Бхагавадгите. Единственное, что Бхагаван Шри Кришна сказал: «Ты не помнишь, а я помню, потому что я Верховный Господь». Поэтому нет никакой смерти. Но боязнь смерти, она может исчезнуть после того, как кто-то послушает Бхагаватам. Вот почему Шукадева Госвами сказал: «Понимание, что я умру, это понимание животных, и тебе нужно отказаться от такого понимания. Ты не умрешь». И Парикшит Махарадж, после того, как он прослушал Бхагаватам, он стал настолько могущественным при помощи Гуру Крипы, что он стал звать Такшака, стал звать эту самую ядовитую змею. Такшак — это самая ядовитая в мире змея. Она похожа на маленького крокодила. И что уж говорить, если эта змея вас укусит, если даже такшак прилетит над вами, подышав воздухом, который от него исходит, вы умрете. Настолько эта змея ядовитая. И вот сейчас, после прослушивания Бхагавата, Парикшит Махарадж начал звать Такшака. Парикшит Махарадж стал звать, приглашать Такшака. «Где ты? Где ты, Такшак? Иди же сюда». В общем, он стал приглашать Такшака. «Иди же сюда, кусай меня, укуси меня». Потому что страх смерти ушел. Мы боимся смерти, потому что у нас нет бхакти. Бхакти — это амрита, нектар. Если мы получим бхакти, то мы получим амриту. «Май бхакти хи бутанам, амрита тая кальпате». Когда у кого-то есть бхакти, то больше не возникает вопроса о жизни и смерти. То есть я вечен, есть такое понимание. Шукадева Госвами остановился после девятой песни. Он перестал читать. Когда он закончил девятую песню, он остановился. И Шукадева Госвами, что он сделал? Он кратенько так рассказал о лилах Кришны. Так, просто набросал. О, Бхагаван Шри Кришна родился в Гокуле. Он родился в Матуре. В Гокуле также.
я не ошибся, но обычные люди, они не знают этого. В общем, Шукадева Госвами сказал, Кришна родился в Матуре, потом его отнесли в Гокулу, потом там он вырос, и потом он остал в Раджавасе, вернулся в Матуру. Из Матуры он отправился в Двараку, женился на 16108 женах, после чего все закончилось. То есть Шукадева Госвами кратенько очень так рассказал, набросал. Парикшит Махарадж, он хотел понять, насколько Шукадева Госвами хотел понять, насколько Парикшит Махарадж заинтересован в слушании, хотел увидеть его желание. И когда Шукадев Госвами сказал, «О, Раджан, ты наверняка устал, ты слушаешь непрерывно этот маратон, слушаешь Харикатху маратонную, ты не пьешь, не ешь, все это время ты не ел, не пил, тебе, наверное, следует отдохнуть. Лучше, если ты пойдешь отдохнешь». Шукадева Госвами хотел его обмануть таким образом. И Парикшит Махарадж ответил, «Нет, я не устал, я пить не хочу, я не голоден. Ты хочешь меня обмануть, почему ты мне не рассказываешь о Кришне?» «Ну смотри, у тебя, наверное, аппетит огромный сейчас, ты очень голоден». И Парикшит Махарадж ответил, «Я не голоден совсем, потому что я пью нектар. Я испиваю нектар, который исходит из твоих лотосных губ. Я пью нектар, я пью твою харикатху. Это своего рода поток нектара. Я не могу остановиться, я не могу пойти отдыхать. Пожалуйста, расскажи мне все в подробностях о Парадпаракилешваре Бхагаване Шри Кришне». Я не голоден, и у меня нет жажды. Пожалуйста, продолжай. И после того, как Шукадева Госвами проверил, как положено Парикшит Махараджа, устроил ему этот тест, то тогда Шукадева Госвами начал прочтение 10-й песни. Прабхупада сказал, что когда люди открывают 10-ю песню, начинают читать о лилах Кришны, когда он был ребенком, если такие люди, они разовьют такое понимание, что Кришна — это обычный человек, то это очень пагубно. Поэтому Прабхупада, он сказал такую сиддханту, если кто-нибудь не прочитает целый Бхагаватам, но если он прочитает всего лишь 11-ю песнь, он может добиться успеха. Я вам сейчас не говорю, что вам нужно избегать Кришналил. Прабхупада сказал эту сиддханту, что если вы только прочитаете одну единственную 11-ю песнь, вы получите достаточно квалификации, знания, и это знание вам даст поддержку и основы для того, чтобы слушать Кришналилы и понять их правильно. После того, как кто-то прослушает 11-ю песню, изучит ее, и тогда он получит достаточно знания, чтобы понять 10-ю песню. Вот почему 10-я песня, она секрет, она тайная. Поэтому я решил читать 11-ю песню. Если я буду изучать 11-ю песню под руководством Прабхупады, тогда все мои проблемы исчезнут, и мне дадут доступ к 10-й песне, к
Но если люди подкрепляют себя какими-то придуманными философиями, таким образом начинают изучать лилы Кришны, то это ни к чему хорошему не приведет. Вчера я сказал, я обсуждал, как, что любой путь, любой процесс, он несовершенен, то есть и существуют разные дороги, по которым мы можем попробовать добраться до Бхагавана. Существует гьяна-марга, карма-марга, йога-марга. Существует бхакти-марга. Бхакти-марга — это абсолютная дорога, абсолютный путь. Карма-марга — это очень сложный процесс. Вы можете подумать, карма-марга — это очень такая нехорошая вещь. И, на самом деле люди не понимают, что такое карма-марга. Они в заблуждении находятся. Когда я обсуждал Бхагавад-гиту на хинди в течение 2 лет, я уже там объяснил это, что карма-марга, она очень сложна внешне. Когда кто-то хочет следовать пути карма-марги, это очень сложно. Но существует одна методология, техника. Существует прием такой интересный. То есть нужно для начала понять, зачем я совершаю карму, в чем смысл кармы, то, что я делаю, какой у всего этого смысл. Вся ваша карма, она должна быть связана с Бхагавад-бхакти. Я совершаю вот это, я сейчас делаю это, и оно для Кришны. То есть и развить такое понимание, это очень сложно. Вы зарабатываете деньги, вы вкладываете столько много энергии, и все это для Кришны. Но кто может так почувствовать от сердца? Кармарпан. Как правило, каждое действие, оно приводит потом к противодействию. То есть каждый ваш поступок, он приведет к результату, равному по силе, но противоположному по направлению, как третий закон Ньютона. Если вы будете совершать какую-то карму, если вы и вы будете предлагать это все Кришне, дело в том, что когда люди что-то делают, у них много ожиданий. То есть, когда вы являетесь на экзамен, вы ожидаете какой-то результат. О, я пришел на экзамен, но вообще мне как бы неинтересно ничего, не ожидаю ничего. То есть, это очень сложно. И дело в том, говорит Бхагаван в Гите, у вас есть право совершать карму, но у вас нет права ожидать результатов. У вас есть право совершать карму. У вас нет права думать и ждать результатов. О, Махарадж, что я, сумасшедший какой-то? Как же это мне все сделать? То есть я вкладываю энергии, потом нет у меня никаких ожиданий. Как же это возможно? Когда маленькие дети играются, если вы зададите им такой вопрос, а зачем вы играетесь? Вы что, так деньги зарабатываете или что-то другое? Вы столько энергии вкладываете в игры, а что вам после этого будет? И дети ответят, нам нравится, мы наслаждаемся. И дети, они, есть 2 команды, они играются. И они не ожидают никакого результата, они просто наслаждаются игрой. То есть мы не можем ничего делать, не имея каких-то мотивов.
То есть думать, что мотивов может не существовать, это ошибочно, но мотивы должны быть позитивные. Но в карма-марге это очень сложно. Те, кто следует пути кармарпана, то есть они посвящают все результаты, все плоды поступков Кришне, это очень сложно. Когда вы даете что-то или посвящаете что-то Кришне, то вы, у вас все равно остается такое понимание, это я сделал, это мое, я это предложил Кришне. И это ложное эго. И это вам не позволит прогрессировать и продвинуться дальше. Я могу привести вам один пример. Наш Бхарат Махарадж. Он оставил свое королевство и все остальное. Оставил все. И он удалился в уединенное место на берегу Гандаки Нади, где Шалаграм Шилы присутствует. То есть он жил в холмистой местности. И в настоящее время эта местность находится в Непале. Но по какой-то причине он оказался в ловушке майя. Я не могу сказать, что в ловушке майя, потому что есть там причина этому всему, что произошло. Бхарат Махарадж, он в конечном итоге стал служить олененку. Нет сейчас времени об этом в подробностях поговорить. И он пал внешне. Я не могу назвать это падением как таковым. То есть он следовал пути Гьянамарги. Он хотел понять, кто он, кто Брахма. И по причине того, что он привлекся этим олененком, что он развил привязанность к нему, он не смог достигнуть успеха. В то время как Рантидев, я вам рассказываю только суть, не в подробностях. Я просто хочу сконцентрировать ваше внимание на том, что кармарпан, он очень сложен, карма-марга. Бхарат Махарадж, он совершал свои практики на таком очень хорошем уровне они были, но тем не менее он не смог достигнуть успеха, потому что он развил привязанность к олененку. Он попал в ловушку, и ему пришлось родиться в следующей жизни олененком, потому что когда вы оставляете тело, если вы думаете о чем-то материальном, то вам придется принять следующее рождение в этом материальном мире. Когда вы оставляете тело, если вы не можете сконцентрироваться на лотосных стопах Бхагавана, тогда весь ваш баджан — это провал. Будьте осторожны. В момент времени, Бхагаван говорит, то есть в зависимости от того, о чем вы думаете на момент смерти, вам придется принять рождение в зависимости от того, о чем вы думаете. Бхарат Махарадж почти что добился успеха, но тем не менее он попал в ловушку майи, и он не достиг успеха. Но Рантидев, это был один король, ему были устроены огромные проверки, риши, ему не устроили много проверок, прям как в случае Харишчандры. Вы слышали имя Харишчандры? Был огромным королем, но в конечном итоге он все потерял. И он был такой благочестивый. Я вам расскажу это одним прекрасным днем. И он стал не просто попрошайкой, он стал работать в крематории под руководством Чандала одного. То есть он начал сжечь трупы. То есть до этого он был могущественным великим царем, а потом он стал работать
в крематории за кусочек хлеба. Бывший король Харишчандра. Точно так же наш Рантидев, он оказался в очень опасном положении. Он постился 45 дней, даже воду не пил. И он оказался в... в уединенном месте. Там не было ни воды, ничего. И он постился 45 дней, но он терпеливо ждал милости Бхагавана. И однажды он получил тарелку прасада с чату. Чату — это своего рода мука нутовая. Там был моласеч, вода и другие приготовления. Кто-то принес. О, прими прасад. О, хорошо. И там была его семья, жена, дети. Они все приготовились уже все это разделить и скушать. И тем временем пришел кто-то очень голодный и стал просить еды. И смотрите, Рантидев, он сам был очень голоден. И что он сделал? Он отдал прасад тому человеку. Смотрите, природа вайшнав. Какая природа у вайшнав? Харидас Такур, он... его хлестали на 22 площадях рыночных. Если даже кто-то бы вас избил на одной рыночной площади, даже никакой доктор бы вас не спас. А Харидас Такур выдержал 22 площади. И какие были его молитвы? О, Бхагаван, пожалуйста, прости их. Они не понимают, что они творят. И Рантидев... Рантидев, он всегда хотел удовлетворить Бхагавана, служа другим созданиям. Рантидев обладал таким видением, он видел Бхагавана в сердцах всех и каждого. И служа всем живым существам, он таким образом служил Кришне. Майявади, некоторые майявади, миссия X, миссия Y, их концепции, они ошибочные, то есть у них подход совершенно другой. Но понимание Рантидева, оно было таковым. Я служу Верховному Господу, Параматме, находящейся в сердце каждого живого существа. И Рантидев, он спросил: «А, ты голоден? Ну, возьми тогда, покушай». И он отдал прасад. И там осталось немножечко муки нутовой. И он собрался принять немножко. И тогда кто-то другой подошел и сказал: «О, Раджан, я голоден. Я очень голоден, дай мне что-нибудь покушать». И тогда Рантидев отдал эти остатки этому человеку. После чего он заметил, что там в горшке осталось немного воды. И Рантидев подумал: может быть, это желание Господа, я могу попить немного воды. И тогда подошел один чандал и сказал: я хочу пить, можешь мне дать попить? И тогда Рантидев отдал ему эту воду. И это был тест Бхагавана. Рантидев, он добился успеха в карма-марге, потому что у него было совершенное представление о том, что есть что, но вы не можете развить такое понимание. Поэтому, несмотря на то, что Рантидев, он следовал карма-мишра-бхакти, это нечистая бхакти. Он следовал карма-мишра-бхакти. А наш Бараджи Мараш,
он следовал более возвышенному пути Гьяна Мишрабхакти. Конечно же, Гьяна Мишрабхакти, она более на высоком положении находится. Тем не менее, Бараджи Махарадж, он, у него не получилось достигнуть совершенства, а у Рантидева получилось. Попытайтесь понять вот эти все вещи. Харибхакти, она настолько редко. Это такое огромное сокровище. Я вам не могу объяснить это ни при помощи никакой философии. Вам придется это все осознать лично. Вам нужно будет это сделать. И завтра я поговорю о определении бхакти. Вы поймете, насколько бхакти редко. А всего лишь одна капелька бхакти удалит все проблемы из вашей жизни и затопит ваше сердце. Но это очень редкая вещь. Получить бхакти — это большая редкость, но я не говорю, что вы никогда не получите, не обретете бхакти. Я вам это не говорю. В наших сердцах есть вдохновение. Я вам не говорю такие вещи, что вы никогда не получите бхакти, возвращайтесь домой в ваши страны. Нет, я вам говорю, что вы можете получить бхакти. Мы не можем никогда чувствовать себя безнадежными. Песенка «У нас все получится, мы все преодолеем». «We shall overcome». Мы все преодолеем. Почему у нас все получится? Потому что наша Гуру Варга, они махаджаны. У нас есть наша Гуру Варга. Поэтому если материалисты поют, что у нас все получится, мы все преодолеем, тогда что говорить о нас, когда у нас есть такая славная Гуру Варга? То есть это правильно. Нам нужно всегда иметь надежду. Потому что наша Гуруварга, они все махаджаны. И Гуруварга нам показывает: о, дети наши, идите к нам. Почему тогда мы не можем достигнуть успеха? Конечно, мы можем достигнуть успеха. Прабхупада может явиться во сне, может дать, благословить вас. Конечно же, те, кто видят Прабхупаду во сне, они не могут вам об этом рассказать, потому что это все очень сокровенное. Это сокровенная вещь. Иногда йога-майя может явиться во сне. В том случае, когда ваши усилия, они искренние, когда вы стараетесь совершать севу, они могут тогда явиться. Прабхупада, когда он совершал сатакоти нам-ягью, тогда ему явилась вся наша гуру-варга, Нитьянанда, Гуранга, Панчататва. Прабхупада их всех увидел. И они благословили Прабхупаду. Проповедуй. Как я буду проповедовать? У меня нет денег и людей нет. И тогда Гуру Варга сказали: не переживай, мы все тебе отправим. Деньги будут и люди будут. Проповедь, она не может совершаться всем и каждым. Проповедью могут заниматься выбранные личности. Те, кто получили поддержку Гуру Варги, вы можете понять это, вы можете увидеть это своими глазами. Все могут начать проповедовать, поддерживая себя ложным эго. Но проповедь, она зарезервирована для эксклюзивных личностей. Те, кто получили полную крипу Гуру Варги. Что значит проповедь? Вы считаете, что проповедь — это какая-то сухая философия? Нет. Проповедь означает, что вы получили бхакти, и это бхакти, оно переливается через край, и вы хотите поделиться своим бхакти.
проповедь значит, что вы совершили достаточное количество баджана, и крипа, она переливается через края. И это, и вы хотите раздать эту крипу другим дживам, и это означает проповедь. В материальном мире кто-то может задать такой вопрос: а какое пожертвование я могу дать кому-то, и после того, как я дам это пожертвование, я получу во много раз больше то, что я уже пожертвовал. То есть что это может быть? То есть я даю что-то, и после того, как я это отдаю, у меня количество этого увеличивается. То есть что это может быть? Вы можете мне ответить на такой вопрос? Это загадка. Что это? Как деньги. Например, если у меня 10 тысяч рублей, я иду на рынок, и я трачу их, и денег у меня больше нет. Когда у меня есть просад, я его кушаю, и потом он заканчивается, и все. Но что является тем, что, несмотря на то, что я это постоянно отдаю, оно увеличивается? Что это? Бхакти, говорят в аудитории. Нет, бхакти хорошо, это так и есть, но я имею в виду в материальном мире. В материальном мире так устроено с знанием. Когда вы даете знание кому-то, то вы получаете во много раз больше знания. И также бхакти создает бхакти. Когда вы делитесь вашими знаниями с кем-то, то вы получаете еще большее знание. Но материальное знание, оно должно быть осознанным. То есть вы не можете научить кого-то химии или математике, если у вас у самих нет осознанного понимания. Слышали имя Нильс Бор? Он изучал световой спектр. И, в общем, однажды он давал лекцию где-то, и он на доске что-то писал, Нильс Бор. И также он был футболистом. И вот он что-то писал на доске и совершал какие-то вычисления, и потом он просто запутался. О, то есть он писал какое-то решение математическое. И он запутался. О, что же делать сейчас? И там был Сатьян Бош. Он получил Нобелевскую премию вместе с Эйнштейном. И он доказал формулу, вот эту вот энергия равна масса на скорость света в квадрате. И вот этот Сатьян Бош, он стоял на веранде снаружи, и он зашел вовнутрь. И тогда Нильс Бор сказал: я что-то запутался, что же теперь делать? И тогда вот этот вот другой ученый, он сразу же все решил. Если вы немножечко отклонились, вы можете потерять свой путь. Достаточно сделать маленькую ошибочку, и все пойдет. Все будет испорчено. Я уже столько много говорил на эту тему карма и гьяна. Бараджи Мараш, он провалился, у него не получилось достигнуть совершенства в той жизни. Но Ранти Дев, он следовал карма марге, и он достиг совершенства. Вчера я вам сказал, Бхагаван говорит, что любое количество аскез, обетов, садая, дай. Вы не понимаете санскритские слова. Садай, адай. Садай значит, что кто-то каждый день читает шастры для того, чтобы удовлетворить Бхагавана. Different kind of
Также можно совершать аскезы, делать пожертвования. Бхагаван говорит, хорошо, все это есть. И когда кто-то следует этим путям, да, я могу, меня можно удовлетворить таким образом, но как бы не полностью. То есть это возможность, но я не в восторге. Это все может помочь, но это не, как сказать, помочь продвигаться, но не прямым образом, непосредственно. Удава, все вот эти вот процессы, они не могут тебе помочь. Немножечко могут помочь, но не полностью. Освободиться от влияния общения. Когда мы живем в этом материальном мире, общение — это must, то есть нельзя избежать общения. Но наша обязанность заключается в том, чтобы избегать плохого общения. Общение будет. Нам нужно просто разобраться, как избежать плохого общения. Я могу привести пример. Рамануджа Ачарья, он расстроился, он понял, что его жена, она была полностью материалисткой. Я вам приведу 1-2 примера. Рамануджа Ачарья, он, в общем, день за днем все убедился в конечном итоге, что жена его, она была абсолютно лишена бхакти. И она даже умудрилась оскорбить гуру Рамануджа Ачарья. И Рамануджа Ачарья, он устроил представление. То есть он при помощи этого трюка, он отправил свою жену домой к отцу. И он предстал перед Барадраджем и сказал, сейчас я полностью принадлежу тебе, у меня больше нет никаких связей с предыдущей жизнью. Бхактинод Такур дает такой пример в нашей жизни. Если кто-то из наших, из членов нашей семьи, например, жена или дети, они против вас, то есть они не позволяют вам совершать харибаджан, они полностью против вас, тогда Бхактинод Такур советует, что вам нужно избегать их общения тактично, то есть не нужно ссориться, ругаться, то есть каким-то образом нужно избегать общения с ними, с теми, кто против харибаджана, иначе у вас будут проблемы. Общение, оно будет обязательно, но нужно стараться совершать только хорошее общение. Например, если кто-то обнаружил, что его жена, она без характера, бесхарактерная. То есть, но, например, если этот человек, он привязан к жене, он слушает харикатву, и она просто отлетает от его ушей. Он постоянно питает теплые чувства к этой своей жене. Тогда у этого человека не получится прогрессировать в духовной жизни. Если он будет совершать плохое общение, нам нужно избегать плохого общения. Очень внимательно. Очень внимательно нужно позаботиться о том, чтобы мы не совершали плохого общения. Тогда у нас получится освободиться от узмаи. Общение, оно обязательно будет. Никто не может дать гарантию, что он не общается ни с кем. Но нужно сделать так, чтобы общение было позитивным. Вы совершаете негативное общение, и это станет причиной вашего следующего рождения. И таким образом вы будете скитаться из одного тела в другое. То, что сейчас вы делаете, я вам не говорю, что вам нужно уволиться с работы и так далее. Бхактинод Такур работал, он ходил на работу, и там было столько материалистов много, и он как-то со всеми внешне общался.
мой Гурудев, он написал что-то в дневнике в своем. Он мне диктовал, я писал, потом этот дневник пропал, если я правильно поняла. И вот он написал, что Гуру Мараш написал, что однажды я вместе со своим другом отправился к одному судье, ну или что-то в этом роде. И вот этот судья, он был вайшнавом. И он жил в палатке в то время. И вот Гуру Мараш со своим другом, они отправились встретиться с этим вайшнавом. И когда они зашли в палатку, они увидели, как он читал джапу, и они предложили ему поклоны. И тогда этот вайшнав, он дал им различные советы. Это вот что написал мой Гурудев. То есть что вы думаете об Бхактивинода Такуре? Он был магистратом дистрикта, и он наказывал хулиганов, всяких разных преступников, но тем не менее он совершал харибаджан, то есть это возможно. Вам можно работать, но помните, не обменивайтесь теплыми чувствами ни с кем, ну, с материалистами. В Упадешамрите я уже это все обговорил. Рупа Госвами, он дал этот совет тайный. Что значит общение? Бхактивинода Такур пишет, что общение значит обмениваться теплыми чувствами. Если вы разговариваете со своим начальником, о, я вот сделал это, это не обмен теплыми чувствами. Вам нужно избегать именно вот этих теплых чувств с материалистами. Существуют вот эти вот шесть видов общения. Рупа Госвами Пад пишет, когда вы делаете подарки или получаете подарки с любовью и привязанностью, тогда это общение. Если вы обсуждаете какие-то сокровенные вещи наедине с кем-то, или слушаете какие-то сокровенные темы от кого-то, то это тоже общение. Вам, например, нравится кто-то, вы любите кого-то, и вы с ним разговариваете и рассказываете какие-то секретные вещи из вашей жизни. Это все общение. Бунт — это значит давать Богу или прасад. О, Махарадж, возьми, ты можешь предложить это Бхагавану принять. То есть все вот эти вот шесть видов общения, они, вот эти вот шесть, они являются видами общения. Давать подарки, получать подарки, обсуждать что-то сокровенное и давать прасад, получать прасад от кого-то с любовью и привязанностью. И вот это вот, это шесть разных видов общения. И если вы будете совершать такое общение с материалистами, то вы будете закованы в узы. То есть когда вы общаетесь с материалистами, с теми, кто не совершает харибаджан, вы можете это делать, но вам не нужно привязываться, вам не нужно иметь какие-то сердечные отношения. Вам просто нужно внешне с ними разговаривать. И не путайте поведение материальное и поведение духовное. То есть если вы будете обмениваться теплыми чувствами с теми, кто против харибаджана, это асатсанга. Если ваша жена против харибаджана, попробуйте ее исправить, попробуйте ей помочь. Но если... если у вас это не получится, а вы сохраните привязанность к ней, тогда это у вас не получится прогрессировать в духовной жизни. Вам нужно следовать этому очень внимательно. Например, когда вы даете прасад какой-то обусловленной душе, вы должны дать прасад как долг, без привязанности. Если вы развили какие-то теплые чувства, то вы в ловушке по отношению к полностью обусловленной душе.
То есть санга, она обязательно будет в вашей жизни. Никто не может дать гарантию, что он не совершает никакую сангу. Единственная вещь, что нам нужно сделать, нам нужно просто изменить, поменять асад-сангу на сад-сангу. В уме или физически вам нужно всегда совершать сатсангу. А с теми людьми, кто не занимается харибаджан, вам можно поддерживать отношения на внешнем уровне, иначе как вы будете существовать в этом обществе? Бхагаван Шри Кришна говорит Удава, только благодаря сатсанге столько джив, они добились успеха и получили мои лотосные стопы. Rajastrama prakritayu tasmin tasmin yugi anaga bahavu matpadam prapta tarshta kaya dhavadayu vishuparabha balirvana mayaschad vibhishanah shugrivo hanuman niksho gajo griddho vaniko pato vyadaha kubja braji goppo yogya patno stathapari. Now Bhagavan can say one by one. И Бхагаван, он привел список личностей различных, которые получили его лотосные стопы. Кто-то из них, они демоны, кто-то ракшасы. Как у них это вышло? И секрет заключается в том, что они совершили сатсангу. И завтра я вам докажу этот момент. А сегодня вы просто послушайте эту шлоку. Брисапарава валирвано майасчата бивишанаха шугрива хануман никшо гаджо гриддо ванико патаха вядаха купча бражи гуппо йогья патностатха пари тена дхитаха сутигана нопасита махаттамаха абрата тапта тапашо сатсангья адмам упагатаха. That I can discuss tomorrow. И я объясню эту шлоку завтра. Каким образом, только совершив сатсангу, все вот эти личности, они достигли Кришны. Сатсанга — это самый лучший способ. Не забывайте об этом. И на этой ноте я остановлюсь сегодня, мне нужно уже убегать. Апар сансар самандра сетум баджаммахи бхагавату сарупам ванчакалпатурусикибасам патитананг паванабху.